Всем привет, это Дима, приветствую вас на Paperboy. На этот раз с темой «Что не спрашивать транс-человека?» Какие вопросы ему не задавать? И о чем не говорить? Эта тема, мне кажется, одной из самых сложных. Не в смысле самых сложных, о которых стоит говорить, а в смысле, что не транслюди как будто бы, не хотят этих вещей понимать. И как будто бы не могут. По-моему, там радуга. Да, не будем отвлекаться. Я бы разделил вот эту тему на 3 части. Первое, о чем не стоит, как не стоит говорить, для чего не стоит говорить транс-человеку, и каких, типа, комплиментов им не стоит делать. Например, «Милая была девушка, как жаль, она теперь умерла». Это, конечно, не комплимент. Но такого не стоит говорить. И такие же, это из того же, из той же серии комплимент был бы «Ты теперь выглядишь как настоящий мужик». Или «Таким, каким ты стал сейчас, ты мне нравишься намного больше». Или «Ну ты же понимаешь, что настоящим мужиком ты не станешь никогда». Опять это, конечно, не комплимент. Вот. И так далее. Давайте начнем с того, что такое настоящий мужик. Да? Люди, которые говорят, что настоящим мужиком ты никогда не станешь, ведь, или, блин, ты выглядишь как настоящий мужик, имеют в виду, соответственно, биомужчин, да, цис-мужчин, которые родились с хромосомами XY, например. Вот. И что люди забывают, которые так говорят, это то, что все мы родились маленькими бэбиками. И до того, как в этих маленьких бэбиках не заиграл гормон тестостерон или женские гормоны, эти бэбики все выглядели совершенно одинаково. Они были людьми, человеческими детенышами. И что делает тестостерон с биологически женским телом, это именно то, что он делает с биологически вначале бывшим бэбиком. Он его делает мужским, делает ему более широкие плечи, скажем, ладно, скелет уже, наверное, не изменится, в зависимости от того, конечно, когда вы начали ЗГТ, или транс-человек, когда начал ЗГТ, да, но увеличиваются мышцы, расширяется лицо, появляется борода, опускается голос, может быть, у кого-то разовьется кадык, увеличится размер ноги. Такой мужик выглядит как настоящий мужик. А еще бывают такие настоящие мужики, которые родились с хромосомами XY, то есть ваши настоящие мужики, нормальные такие настоящие биомужики. А у них бывает, так получилось, из-за наследственности, или из-за гормонов, или еще чего-нибудь. У них не такие уж и широкие плечи, не такие уж у них большие мышцы, и вообще у некоторых мужиков бороды практически нет. И что они, по-вашему, не настоящие мужики, что ли? Понимаете, почему не стоит мужчине, транс-мужчине, говорить, что он теперь выглядит как настоящий мужик? Насчет фраз типа «милая была девушка, и жаль, что она теперь умерла», это вообще так потруднее немножечко. Дело в том, что девушка, которая умерла в ваших глазах, она никогда девушкой быть не хотела. И то, что она ей была, вообще речь идет о нем, например, обо мне. То, что я когда-то выглядел как милая, симпатичная девушка, которая кому-то могла нравиться и нравилась, это, мне никогда не хотелось такой девушкой быть. Был, потому что некуда было деваться. И говорить мне, что жаль, что этой девушки теперь нет, это думать только о себе. О себе как человек, который смотрел на эту девушку тогда и теперь по ней скучает. Мне очень жаль вас. Если вы хотели девушку, то посмотрите, земля большая, на ней так много милых, прекрасных девушек. Вот. И я ею не являюсь. Вот, это к тем темам. Есть еще 2 другие темы. Еще одна тема – имя. Не надо спрашивать транс-человека о том, как его звали до того, как он начал переход, или просто до перехода.
Потому что это, в принципе, то же самое, что и говорить человеку, что он раньше был прекрасной девушкой, или просто, что он раньше был девушкой. Это может многих транс-людей задевать. Небинарных людей, может быть, это не задевает. Лично меня это не задевает, но я не хочу об этом говорить. Я не скрываю о том, кто я был раньше. Я даже соединил с этим каналом, с моим Tea Time каналом, свой музыкальный канал, где всем прекрасно было известно, как я выглядел и как меня звали. Хотите? Пойдите посмотрите. Но это, так сказать, пройденный этап, что ли, моей жизни. И я не хочу к нему возвращаться сейчас. Я могу о нем вспоминать, я могу смотреть свои фотографии. Я не жалею ни об одном прожитом дне. Но сейчас спрашивать меня, как меня звали, говорит мне о том, что вы пытаетесь во мне увидеть того человека. А это мне неприятно, потому что сейчас я вот этот человек. Следующий вопрос. Операции. Вы можете задать транс-человеку вопрос о том, какие операции бывают, как они делаются, о том, насколько сильно бывает дисфория у людей, у транс-людей, и все ли делают операции, или не все. И, может быть, вам этот трансгендерный человек, которого вы это спросите, ответит на этот вопрос или на эти вопросы. Но ни в коем случае не спрашивайте этого конкретного трансгендерного человека, который сидит перед вами, делал ли он операции и какие, и плохо ли ему без операции, если он их не делал и так далее. Потому что, не знаю, честно говоря, так много видео на эту тему, они, которые я знаю, они все на английском языке, и все поголовно транслюди говорят одно и то же. Я, наверное, повторю, но теперь уже по-русски. Скажите, вы будете просто так любого встречного поперечного человека спрашивать, какой формы у них гениталии, какие они у него или у них, и собираются ли они делать на них какие-нибудь операции? Наверное же не будете. Если вы не собираетесь заниматься сексом с конкретным человеком, вы и не будете спрашивать его, как, и интересоваться у него, как выглядят его гениталии. А также вы не будете его спрашивать, как он предпочитает заниматься сексом, и вообще, как он им занимается. Поэтому, наверное, не стоит спрашивать и трансгендерного человека, как он занимается сексом. Это уже я плавно перешел из одного вопроса в другой. Это неприлично, как минимум. И последний вопрос, он не так часто освещен, в связи с тем, что стоит или не стоит спрашивать транслюдей, но мне он кажется важным. Не надо спрашивать или тем более говорить транслюдям, что у них нет или не будет своих детей. И не надо их спрашивать, а как вы собираетесь делать своих детей или просто делать детей? Это очень некорректный вопрос. Потому что этот вопрос подразумевает, что быть трансгендерным человеком – это вот мой собственный выбор. Я решил им быть, я хочу им быть, и поэтому я отказываюсь от своих собственных детей. Например, как логическое умозаключение. Нет, я трансгендерным человеком не выбирал быть. Я им являюсь, и я рад, что я такой, какой я есть, потому что я очень много чего в жизни вообще, благодаря этому вообще понял, честно говоря. И могу, например. Но я от многого, конечно, должен отказаться. Может быть, в частности, от собственных детей. Может быть и нет. Но это такая тема, которая примерно настолько же личная, насколько и лично позы, в которых я предпочитаю заниматься сексом. Не спрашивайте это человека, если вы узнали, например, что он трансгендер. Не надо. Если он вам сам об этом расскажет, тогда он сам вам об этом расскажет. Вот. Очень долго получилось. Большое спасибо за внимание. До следующего раза.